кто является в этот дом по ночам. Кто скрипит полами в коридоре, когда все спят. Кролик, кто скрипит, бля. Если вас что-то беспокоит, то ответ утонет в могиле. А кого могила, чья могила? Хороший фон, блядь. Кролик жрет огурец, и тут про могилы, нахуй. Всякие ужасы. Дом сатаны, сука. Беса, блядь. Это я маму Я у него хранила. прям зеленая, Это, говорит, ям. сок огурца прям стекает. И напротив, как он сказал, Сейчас не напротив подпись. могилы и не память, Какой он злой. такая здоровенная Ля, какой у него зеленая там все висит. Свирепый какой. Да, свирепый. Ля, какой у него все зеленый рот. Руки морщинистые, очень зубов нет, почти она как-то шепелявит. Зубов нет почти, как-то шепелявит. Ты потом с этой озвучкой посмотри. Вот такой, так, ну, Эй, ты.